Эти нарезки мы сделали, в общем-то, да, чтобы освежить, наверное, память тем, кто эту историю преподносит искаженно. Заболтали проблему ангажированные журналисты, наше поющее телевидение в том числе, они заболтали эту ситуацию. В результате за 3 года у нас не случилось ничего, ни в экономике, ни в социальной сфере. Ничего не случилось. Мы потеряли 3 года. Эти нарезки мы сделали, в общем-то, чтобы освежить, наверное, память тем, кто эту историю преподносит искаженно. Вы все понимаете, что это не тот договор, который заслуживает наш народ. Я с вами в кулуарах не разговариваю. За 5 миллиардов рублей не надо. Это цена вашего проекта, вот этого договора. Не надо продавать их. Ирина, вы знаете, я вас прошу, пожалуйста, теперь давайте... Я могу это спокойно сказать. Если все сегодня готовы продаться просто, вот за какие-то, даже не хочу перечислять, мне даже стыдно вообще, мне стыдно, что мы об этом говорим. Не буду говорить специально, потому что я знаю, что вы этим манипулируете обычно людьми, когда вы им говорите «Абрихалара решивает», «Арихалара решивает», «Анихалара решивает». Эти нарезки мы сделали, в общем-то, чтобы освежить, наверное, память тем, кто эту историю преподносит искаженно. Когда мы начинаем заниматься манипуляцией общественного сознания, используя телевидение, я понимаю, что и один канал сегодня в вашем распоряжении, и 2-й канал, и так далее. На днях выходят силовики в эфир. В народе только это обсуждается. Руководители наших силовых структур. И генерал армии говорит, что у него армии нет. А генерал он какой армии? Я вот этот вопрос хотел бы тебе задать. Потому что мы сейчас тоже занимаемся манипуляцией, да? Министр МВД не знает, о чем говорит, председатель СКБ не знает, о чем говорит, а генерал армии говорит, что у меня армии нет. Решить кто? Почему у него вы нет знаете, армии? что, И Ирина, техники у него нет. на самом деле, конечно, мы используем этот договор, сделаем, чтобы у нас была армия и оснащенная. Используя этот договор, там написано, кстати, здесь совместное управление в Абхазии вводите. Там на проекте написано материально-техническое обеспечение. Я знаю, вам всем вообще стыдно за этот договор, но вы не можете говорить. Я уверена, Ирина, я тебя стыдно, прошу. потому что Мамоновы все время на ваших плечах сидят.